возникла у меня вот такая вот проблема. Стал стучать привод. Два года стучал, не знал, что, как делать. То есть появился люфт в задней части. Как бы на форумах искал, везде смотрел, никто ничего не подсказывает. Решил разобраться сам. Снял цапфу, снял привод. Ну и сейчас покажу. Вот, значит, я снял цапфу. Выяснилось, что подшипник ступицы тоже у меня болтается. Сейчас буду менять. Вот, выбил старый. Как выбивать, наверное, думаю, показывать не надо. Ничего тут, в принципе, сложного нету. Тут товарищи японцы. Да что ты не вылазишь? О нас позаботились. Они придумали нам вот такие вот канавки. Вот эти вот канавки, которым очень легко подлазить к краю обоймы. То есть выбивается все очень легко. Забивать, я думаю, тоже нет проблем. Сейчас старую сюда наложу и забью. Вот. Ну, как бы это не о том я хотел рассказать. Вот, в итоге выяснилось, что у меня там еще и рулевой наконечник разбитый. И в итоге я еще там плюс ко всему поменял сошку рулевую. Она тоже оказалась разбитая. Вот. Вся. Как ее снять? Много видео есть в ютубе, там кто-то монтажечками подцепляет, кто-то как-то. Ну, все-таки пока не распилишь, хрен ты ее снимешь. Вот. Но это как бы не о том. Вот. Решил я все-таки, нашел причину. А причина оказывается вот в чем. Так, сейчас, секундочку. Оказывается, и никто и не рассказывал, и никто и не показывал. Вот здесь для привода стоит вот такой вот маленький игольчатый подшипник в конце. Вот так вот он ставится. И привод, он как бы не вращается, ничего не делает, то есть колом стоит. Привод просто по нему скользит и не дает вот этому люфту болтаться. Что было с моим? Вот я его уже как бы выбил. Выбить его тоже очень проблематично. Ну, я его тупо разрубил зубилом. Вот, что было с моим. Ни одного ролика, вот так вот он здесь стоял, ни одного ролика, ни сепаратора я вообще в нем не нашел. То есть вот, так вот стояло просто и был люфт. 2 года я мучился, никто в интернете вообще не показывает про это видео, почему стучит привод. Только в комментариях все пишут, как бы, ну, поменяйте игольчатый подшипник, где он находится, как он. Вот стоит он вот здесь. Вот, за ним еще стоит сальничек. Вот такой вот. В конце вставляется сальничек. Здесь уже одевается граната с приводом. Вот. Получается, у меня все иголочки. Вот там под сальником я когда открыл, вот здесь все под сальником, все иголочки были разбросаны. Вот, так, ну что еще? Ну вот подшипник Кайо. Вот его номер.
Ну и как бы подшипники на ступицу, они оба одинаковых. Вот тоже под них номера. Кому полезно видео. Я еще когда соберу сейчас все это дело, поменяю, еще покажу, перестал ли болтаться привод, не перестал ли. И еще как бы забыл сказать, еще один сальничек вот сюда на цапфу. То есть получается у нас вот еще один сюда сальничек на цапфу одевается. Получается у нас два сальника, если будете, ну, кто менять. Получается у нас два подшипника, сальник здесь, сальник там и третий подшипник вот здесь. Вот. Ну, по результату сейчас соберу, сниму видео. Вот еще протер как бы старую обойму, ну, чтобы забивать. Вот еще один надпись с номером каким-то вылезла. Это, видать, чистый оригинал был. Дальше я вот так вот наставлю и легкими движениями, вот она. Дальше одной рукой снимать и забивать не очень удобно. Сейчас наставлю оправочку, забью эти два этих кольца, и потом, наверное, сниму видео еще, как буду забивать все-таки этот игольчик, подшипник, потому что, по-моему, не очень легко его будет забить. Вот наконец-то добрался до подшипника, до вот этого маленького игольчатого. Сейчас попробую. О. Стоит просто на верстаке, тут все движется. Тайт, общий. Короче, подшипник очень нежный. Нежно, заходит очень легко, но зараза не зашел. Досточки уже не хватает, а он не зашел до своего посадочного места. Засада. Так, попробовать что-то подобрать из головок. Блин, боюсь замять. Двадцать седьмая маленькая. О, 30-я подошла четко. Попробуем. Ну, в принципе, заходит. Ничего не мнет. Подшипник вращается. То есть легонько, аккуратненько, если бить, то в принципе можно его туда загнать. Вот теперь засада опять. 32 туда не пролазит, а он еще на полмиллиметра, на полсантиметра не зашел.
подберем все равно. Нашлась у нас 30-я головочка. Головочка тоже маловато. Ну, в общем, смысл понятен. Не буду как бы голову всем затруднять, чем добить его. Как бы забивается нормально, легко. Подберу сейчас, либо обточу чуть-чуть головочку, либо сейчас подберу какую-нибудь все равно направляечку, и то есть подшипник этот садится. Вот она причина, вот этот игольчатый подшипник, причина стука сзади привода. Ну, то есть теперь все остальное дособираю и уже на месте покажу, пропал стук или нет. Ну вот, ступицу я собрал, подшипники установил, законтрогаил. Как бы все, ступица готовая. И вот этот корень зла. Вот, если его видно, вот. Вот здесь ставится новый сальничек. То есть у меня, получается, все ролики ушли сюда, вот под сальник. Вот он держит зад привода, оказывается. Я говорю, 2 года мучился. Почему стучит привод? Болтался, прям стук такой стоял. И кое-как чудом на форумах вычитал, почему-то видео никто не снимает. Вычитал на форумах, что стоит какой-то игольчатый подшипник. Когда давай разбираться уже, оказывается, да, реально стоит игольчатый подшипник. Чем я смажу его и чем я смазал ступицу? Ну, сделал я гремучую смесь. Не знаю, всегда так делаю, и ходят подшипники по много лет. То есть беру обычный солидол, обычный, и перемешиваю его с обычным шрусом, который, ну, зеленые эти баночки. Вот он, который, вот, обычный шрус и обычный солидол, который как бы древний, и подшипники ходят много-много лет. Вот обычный солидол и обычный шрус. Перемешиваю все это пополам напополам, смазываю, не использую там никакие дополнительные, как бы, для подшипников специальные там смазки. Не, но есть у меня смазка специальная для подшипников. Вот я покупал. Смазка МС-1000. Написано смазал и забыл. Смазка для подшипников. Но что-то как-то она меня не удовлетворила. Вот, то есть вот использую такую смазку. Перемешал, смазал. Уж по крайней мере солидол никогда никого не подводил. Ну а графитная смазка в шрусе, как бы дополнительная смазывающая. Ну все, осталось только теперь установить. Сейчас установлю и уже покажу результат. Болтается, не болтается. Сейчас здесь тоже все смажу. Ну вот, значит, моя двухгодичная проблема решилась. То есть поменял я сзади игольчатый подшипник. И привод, все, колом стал мертво, не шевелится. Ни туда, ни вверх, ни вниз. Как бы 2 года мучился. Думал, что брякает суппорт. Бряканье такое ужасное стояло. В суппорте все резинки поменял, все. Пальцы поменял новые. Бесполезно, брякает. Потом, ну, пошевелил, увидел, что привод. Уже пробовал регулировать, и шайбочки там добавлял, и что только не добавлял. Бесполезно. И нигде в интернете, главное, пишут, поменяйте игольчатый подшипник. Это я уже когда взялся, я уже думал,
что придется, наверное, ступицу с приводом покупать, потому что, скорее всего, думал, разбило там все, поэтому. И тут вычитал, видео нету почему-то, вычитал, что поменяйте игольчатый подшипник. Когда начал разбирать, увидел, что действительно там есть игольчатый подшипник, но только его нет. Вот так вот я избавился от стука привода. Думаю, надеюсь, поменял сразу ступичные подшипники. Надеюсь, сейчас будет тишина и спокойствие. Все, всем спасибо, до свидания. Кому помогло видео, пишите, ставьте лайки.